Всем привет, Макс. Простите, то, что было, то, что я не попрощался в прошлом видео. Это было по техническим причинам моего телефона. Вот он! Тебе жарко, Максим, да? Жарко, я смотрю. Да, жарко. Так что, может, погуляем чуть-чуть, пойдем домой, потом переоденемся. Давай еще минут 5. Давай еще. Давай, чуть-чуть погуляем и пойдем переодеваем. Нет. Ну, в общем, ничего интересного. Сейчас я покажу вам кораблик. Показывать я кораблик буду без звука. Эй, капитан! Мы на воде. Помни. Гоша, а вон еще одна кастрюлька. Вот. Ой, я В общем, с вами был Макс. Всем удачи, всем